Ребят, всем привет! Вот Nexia с 8-клопом GM-овским, да? Слышим, есть вот такой стук. Этот стук и на холодную, и на горячую одинаковый. Лучше. В общем, компенсаторы менялись. Значит, все свечи выкручивались, проверялось на проваливание поршней. Тут все как бы отлично, все завязано четко, без люфтов. Будем разбираться с проблемой. То есть снимать постель, смотреть рокера, в чем там дело. Если что-то выявим, что-то найдем, тогда обязательно покажем. Мало ли у кого такая проблема. Стук, кстати, что на холодную, что на горячую одинаков. Постель демонтирована с распредвалом. Вот, и смотрите, стук вообще у нас с области 4-го цилиндра был. Ну и вот она, вероятно, всего и причина. Видно или камера не передаст сейчас? О, гляньте, какая выработка на этом рокере, на 8-м. Он квадратный у нас тут. Если эти закругленные, тут тоже по центру вот начинается вот такая выемка. Вот видим, есть чуть-чуть. Но здесь везде чуть-чуть. Здесь чуть-чуть. Как бы понемножку, но везде равномерно. То на 8-м вот оно аж как. Вот, он квадратный профиль. А должен быть закругленным. Видно, да? Давайте для сравнения соседний возьму. Вот он каким должен быть. Закругленный, равномерный. Вот какой у нас. Вот отсюда берется стук. Это как бы, по моему мнению, это 99,9%. Потому как хозяин, повторюсь, компенсаторы менял, поршни проверялись, и ездит он уже месяца 3 с таким стуком. Так, и распредвал тоже имеет некий износ самого распредвала, видим. Здесь чуть-чуть цепляется. Скажем так, это у нас в пределах. Но лучше эту выработку тоже убрать. Потому как если вдруг чуть-чуть у нас идет смещение, и это может спрыгивать и тоже издавать дополнительный стук. Поэтому в идеале меняем все рокера и распредвал. Ну, естественно, распредвал, сами понимаете, это дорого будет. Поэтому хозяин поехал 8 рокеров сейчас купит. Вот. А распредвал мы немножко обработаем болгарочкой с мелкоабразивным кругом. Аккуратненько, чтобы не было у нас сильных таких задиров. Так, и вот у нас на 3-м кулачке тоже есть вот такая вот непонятная какашина. Ее упираем. Ну все, распредвал здесь извлекается элементарно, открутив с торца 2 болтика под шестигранник на 5. И выходит тогда распредвал. Все, занимаемся. В общем, при помощи вот такой насадки обрабатываем. Вот кулачок наш 8-й. Чувствуется здесь резкий перепад. Вот прямо вот здесь такой, как квадрат идет. Это за счет того изношенного нашего рокера. Ну и, соответственно, вот сам кулачок. Вот она, выработка. Ну, таким способом потихоньку снимаем. Здесь тоже была большая выработка. Убираем, чтобы не было у нас вот этих пяток. Так, значит, новые рокера у нас на месте. Видим немножко другой конфигурации, но это не столь существенно. Здесь кругленькая, это у нас квадратная была. Все, зачищена поверхность, обезжирена. Плюсом обратили внимание на распредвал. Вот этот у нас 3-й кулачок слабо дулся. И помним, здесь сильная выработка была. Вот. Болгаркой снял вот эти вот заусенцы выработку. Значит, вот это отверстие не продувалось практически. Взяли, расковыряли, там, вокруг, везде попродували, все, пошло дуться. То есть за счет слабой смазки и получилась выработка у нас. То же самое и здесь. Ну, все продулось, все нормально. Все, значит, намазали герметиком, предварительно обезжирив кидаем. Ну, в принципе, сборку отображать не буду, уже отображу вам именно, как работает двигатель. Ну что, работы окончены.
Жидкости залиты. Ну, как на всякий случай сливали. Все, запускаем. Отлично. Отлично. Слышно только работу ремня ГРМ, легкое подвывание и форсуночки. Стука нет. Ну, в общем-то, вот он всему виной, как я показывал ранее. Изношенный рокер. Новые, естественно, имеют адекватную форму. Плюсом подточили распредвал, как показывал. Так что, я думаю, теперешняя работа двигателя достойна лайка. Вдруг кому-то будет полезен этот совет. Да, очень редкий стук. Редко такое встретишь. Но, тем не менее, вдруг у кого-то будет. Будете знать. Видео будет полезным. Все, всем, ребят, удачи, спасибо за просмотр. Всем пока.